В последнее время в Украине как-то поутихли разговоры о необходимости внесения изменений в Конституцию, о необходимости вообще реформирования конституционного поля в Украине. Но буквально еще недавно, месяц-два назад, только об этом говорили и в парламенте, и в медиа, результатом чего, скорее всего, стало и внесение определенного проекта изменений Конституции, который предложен президентом Украины. В то же время такой снижение внимания к этому вопросу, возможно, как раз и связано с внесением предложения президента, которым он например, определенным образом, наверное, испугал и общество, и политических игроков Украины. Поскольку на самом деле, если присмотреться и внимательно почитать то, что предлагает президент, как он предлагает изменить Конституцию, оно в корне противоречит тем обещаниям по демократизации и децентрализации, которые давались лидерами Майдана на Майдане. Весь проект президента под знаком одного фактически слова. Есть, это слово ⁇ контроль ⁇ Президент своим проектом предлагает усилить на самом деле значительно свои полномочия, обеспечив свой полный контроль над тремя ветвями власти. Над исполнительной властью в виде Кабинета министра Украины, над э, законодательной властью в виде э, парламента и над э, местным самоуправлением. Над исполнительной властью президент предлагает э, усилить свою роль в процедуре назначения премьер-министра Украины, который теперь... Не сможет быть назначаться без его воли и усилить свое влияние на украинских силовиков теперь которые министра внутренних дел министра обороны службы безопасности Украины теперь которые будут увольняться только по личной воле президента над парламентом президент как бы делает благое дело и меня императивный мандат, на самом деле создает большие возможности для того, чтобы депутаты сбегали со своих фракций и концентрировались под административное, правоохранительное и финансовое влияние, скорее всего, президента. Таким образом, в снова возникнет большая очень доля депутатов, которые вышли из своих фракций, так званых титушек. И третьим образом под маркой децентрализации и ликвидации областных государственных администраций президент на самом деле усиливает свое представительство на местах, передавая функции областных государственных администраций своим представителям, кроме того, передавая им функции прокуратуры в части надзора над исполнением законодательства Украины, что в охватывает все сферы общественной жизни. Децентрализация, демократизация, как мы видим, пока что не, как бы не пахнет, зато в воздухе начинает витать дух. Почему?